кипя или звеня, во мне морозная и свежая играет. Тогда мне нравится, что старость наступает, хоть нет ни старости, ни страсти для меня. Ну что, опять, в последний раз, цветком горячим в мыле, как лошадь загнанная вздрагивать во сне? Да все поняли уже, все уяснили, а мы-то все о себе, да о себе. Будь навсегда цветком горячим в мыле, будь этой лошадью, запрыгнувшей в себя. Тогда своей рукой, своей ладонью сильной мне легче будет вытянуть тебя. Да, сладко жить, да, страшно жить, да, трудно, но ты зажмуришься в прощальной синеве, сирень и яблоня, обнявшиеся крупно, как я, заступятся за младшего к тебе. И родина придет с тобой прощаться, цветочным запахом нахлынув на тебя. Я столько раз не мог с земли подняться, что, разумеется, она уже моя. Я говорю, а мне никто не верит. Так сколько остается нам вдвоем? Еще стоять в моем тупом сиротстве, в благоуханном одиночестве твоем. Прощаясь грубо, с нежностью, с любовью, я не увижу, Господи, тебя. Не этим все, не этим нет, довольно. Я тот цветок, которому не больно. Я эта лошадь, Господи, твоя. Я обязательно оставлю все, как было, чтобы тебе в конце, на склоне дня, тебе твоей рукой, твоей ладонью мыльной сподручнее было бы вытягивать меня. И очень может быть, не письменным и устным, но может быть, ты вытянешь меня совсем другим, не ярким и невкусным, и все поверят мне, и все простят меня. А может быть, при всем моем желании, всем кормом зацепившись опять, и захлебнусь своим прощальным ржанием, я тоже не умею умирать. Но в этот краткий миг, за этот взрыв минутный, так одинок, что некому отдать, все прозвища, названия, клички, буквы, я все скажу, что я хотел сказать. Спасибо, Господи, за яблони, уверен, из всех стихотворений и людей, но за единственным, пожалуй, исключением, мне никто не прижимал сильней. Зато с другим рывком, в блаженном издыхании, все потеряв, что можно потерять. Пол, имя, возраст, родину, сознание. Я все забыл, что я хотел сказать. И мне не нужно знать, но за какие муки, но за какие силы и слова. Откуда этот свет, летящий прямо в руки? Весь этот свет, летящий прямо в руки. Вся эта яблоня, вся эта синева. Эпиграф. Он делал все с таким видом, будто бы хотел сказать: вот как сейчас подойду и как дам по башке этим микрофоном, будет тебе и катарсис, и катарсис, и все, что захочешь. Однако на самом деле хотел он сказать совсем про другое. Место поэта, хотел он сказать, в рабочем строю. Место поэта в рабочем столе. Место поэта во мне и в тебе. Жизнь защищает твою и мою. И в этом смысле я с ним абсолютно согласен. А кто-то ведь пытался жить в моих стихах, в моих осинах. А я все спал в руках твоих невыносимых. Но надоело мне, как раненая птица, спасать птенцов, комлать, как на войне. Ведь я хочу еще тебе, тебе присниться. В очках и без очков, в предельной ноготе. Ведь я и сам еще хочу себя увидеть. Без книг и без стихов, в них невозможно жить. Я это говорю не чтобы их обидеть, а чтобы оскорбить. Чтобы их ликующая, смешанная стая обрушилась, упала гагача мне прямо на голову. Так, чтобы меня не стало, точнее, не стало прежнего меня. Я это говорю, как водится, раздельно, понятно, образно, на русском языке. Я это говорю не для кого отдельно, а всем, конкретно, каждому тебе. Да я хочу кому-нибудь присниться, в очках и без очков, без челки в пиджаке, как белый лист, как чистая страница, как первый снег в предельной простоте. Вот будет номер, если будто в детстве, с открытым лбом, я вдруг пою тогда, что и одетому мне никуда не деться, от проступившего, как пятно стыда. Но тут уж негодующая сталь моих стихов, простившая меня, ты защитишь меня, со всех сторон сжимая, вытягивая шеи, выгибая, галдя, топча, калеча, гагача. А снег летел,
до покраснения костяшек пальцев, крыльев, нос, глаз. Еще всего одно прикосновение в последний раз. Как куст в луче прожектора осенний, я чувствую разлуку впереди. Еще всего одно стихотворение, не уходи. Окажется, нельзя еще теснее, окажется, еще прочнее нельзя. Еще одно такое потрясение, и все, и бац, больше нет меня. Но размыкая руки, без сомнения, я все перенесу, но и запомню все. Еще одно мое стихотворение, еще одно твое прикосновение, еще одно такое потрясение. Ну вот и все.